Скучно дома? Сюда лучше приехать, правда, к людям, где... Все черные, все грязные. Зачем это надо? Ну, Есть причина собраться вместе. Ai, tu raiva com a talinha, di mano prieta e slong. Сегодня мы едем в поселок Салино праздновать Лига, День солнцестояния. Удивительно, сегодня такой теплый день, необычно, правда, все время дождь идет. Валер, а скажи, с чем у тебя ассоциируется Лига? Вот что это для тебя? Лига? Ну, во-первых, это не спать всю ночь. Это, наверное, костер. Это, ну, я не знаю, наверное, традиционно какое-то пиво. А квас? Ну, Нет? в меньшей степени, да. А Лига, мне кажется, что мы отмечали с детства этот праздник и жгли какую-то старую резину, в какую-то бочку бросали. То есть это всегда какие-то традиции были. Всегда, всю жизнь. Хорошо, поедем посмотрим, что там сегодня будет, ладно? Давай смажем из ряда на три. Вынес бриды, вынес спиде глаз. Veseli vaļā, asaras sāļās, dzīve ir rūgta, bet ir salds.
Багрована пиця, тука багровина сава. Ай, круна Магдалин, зоркой солу я купин. Я казала у четверг, підем разом на концерт. Я прийшов, ти піднімав, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Ти ж мене молодого з ума розвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Ти ж мене молодого з ума розвела. Ej, skaistā kas meitenes dzīvo salienā. Ej, skaistā kas meitenes dzīvo Červonkā. Ej, skaistā kas meitenes dzīvo Vecalienā. Ej, skaistā kas meitenes dzīvo Sēlijā. Kristīne, es tev mīlu, mīlēt, es tev mīlēju, mīlēju, jā, redzēt, es vairs nevaru. Es klusu sārojos, ar laimi sudušos. Дети, хотите покататься на такой машинке? Чуть-чуть. Давайте. Ну как, понравилось, дети? Да, классно? Хорошая машина, да? Сзади даже ремней нет. Представьте, пристегиваться не надо. Вообще клево. А что для вас Лига? Что это? Лига для нас это праздник, который мы всегда, каждый год отмечаем вместе с друзьями. Есть И причина собраться вместе и провести время вместе. Хорошо, спасибо. Прежде всего, это у нас семейный праздник. У нас папа, муж, Янис. Ой, здорово. Собирались раньше, да, очень большой компанией, да, съезжались все родственники. Был такой большой семейный костер. Даже несмотря на погоду, была дождливая погода, помню, палатка у нас была, костер у нас был, плащи, но мы это отметили. Да, сегодня удивительно, но хорошая погода, сегодня правда, как очень, никогда. Очень тепло, очень хорошо, да. Собрались люди, молодцы. Вот. И коллективы были красивые, танцевальные, певческие. Вообще, молодец организатор. Да, спасибо.
Добрый вечер. А что для вас Лига? Здравствуйте. Для меня Лига — это посиделки с семьей, сходить, посмотреть костер и провести прекрасное время вместе. А если дождь? Берем зонтики и идем. Ничего, Да, Хорошо. Как вам сегодня концерт? прекрасно, хорошо, замечательно. Спасибо. Хорошего вечера. Маргарита, скажите, а почему вы сегодня решили сюда приехать? Вы ведь в городе живете. Я сама с Салина. Все детство провела в Салино, у меня здесь бабушка, и в этом году мы также приехали к бабушке вместе уже с нашими детьми. Так как я здесь выросла, мы вот сюда возвращаемся, для нас это очень большая ностальгия. А есть какие-то традиции такие лиговские? Полить костер, жарить шашлыки и, наверное, максимально все-таки долго не спать, встретить рассвет. Ясно. Спасибо. Привет! Как вы вообще Лига празднуете? Рассказывайте. Зажигаем костер, езжу к друзьям на дачу, как бы так. Как вам сегодня концерт? Мне на самом деле понравилось. Хорошо, что приехали, да, танцоры вообще. Да, спасибо. Здравствуйте, а вы же из Риги, да, и решили приехать к нам в гости? Конечно, приехать в гости. Это же место, где я выросла. Как вам сегодня концерт? Отлично. Такие энергичные бабульки умеют танцевать вообще зажигательно. Классно. А что для вас Лига вообще? Самое главное, что это? Связь с природой, солнцестояние, мне кажется, это очень интересно. Это ритмы жизни, природы. И сейчас наша Земля в самом полном таком, полной силе, в своей мощи, в своей красоте, в цветении. Вот, всегда собираем цветы с девочками, с дочками, делаем венки, и нам очень нравится. Спасибо, хорошего вечера. Спасибо. Валер, ну расскажи, как тебе сегодня праздник, понравился? Ну, очень колоритно, очень Да. замечательно. Праздник, настоящий праздник, настоящая Лига. Мгм. Хотелось пива, но не хватило даже кваса, остался только сыр. Да? Ну, поешь сыра. Здравствуйте. Вы здесь всю жизнь ведь живете, да, свою в деревне? С рождения. С рождения. И скажите, вообще вот праздники Лига, как сейчас отмечают, и раньше отличаются? Да. Отличаются. Сейчас А скажите, а были какие-нибудь смешные истории вот на Лига? было весело, было интересно. Мгм. Это самое. Да, пили пиво, да, гуляли. Это самое. Единственное, что у меня было, говорит, раньше очень часто использовали покрышки старые. Угу. Жгли, да. Я попробовал, и черные, все грязные. Говорит, зачем это надо? Ну, а Я еще- зажигаю, а толку нет. Ну да, пиво выпьешь, вообще не Вот. понимаешь, где ты стоишь, да? И Да. везде потом черный. Ну, наверное, это был мой первый Лига, когда это самое. Утро пришли, ну да, с женой там гуляли, все это самое. Ну надо же походить. Да, боссами? А мы только босиком мы ходили в то время. Классно, правда? Вот. Здрасте, привет. И все, это самое. И зашел, говорит, а проволока-то горячая. Обжег ноги. Ругались родители? А, Или вы не говорили? Для нас это было нормально, заживет. Ясно, спасибо. Хорошего вечера. Спасибо, пожалуйста. Как вам праздник сегодня? Расскажите. Очень классно. Классно. Вы, я смотрела, и танцевали так весело. Столько выступающих было. Это вообще. Костер классный и погода классная. Ой, да. Я честно, я довольна. Хорошо. Я очень довольна. Здорово. Спасибо Всего вам. вам хорошего. Лига, Лига, Лига. Всем мам, Лига, Лига. Здравствуйте, а вы здесь живете, в этой деревне, да? Да. Скажите, как вам праздник понравился? Как вам все? Все хорошо. А что больше понравилось, танцы или песни? Все понравилось. Все понравилось. А как вы вообще празднуете этот праздник дома? Это как?
Вы тоже костер, Дома да, скучно. Паль? Скучно дома? Сюда лучше приехать, правда, к людям? Много, работа. Хород водили сегодня, нет? Были здесь по кругу. Да, а вы тоже были? Да. Да, ну супер, классно. Спасибо, хорошего вечера. Спасибо. С праздником. С праздником. Рассказывайте, как настроение, как праздник сегодня? Нормально, что понравилось больше всего? Костер. Костер понравился? Ты еще и бегали тут много, правда? Да, Но Саша? больше всего понравилось наездить на машине. На машине. Хотели бы такую машину тоже Да. себе, чтобы у родителей была? Да. Ну, прикольно. Хорошо. Ну все, пока тогда. Пока. Пока. Вы зачем зажгли огонь? Факелы сделали, ну понятно. Аккуратно только майки, правда, не зажгите. Лига в деревне – это не просто праздник, это про людей, традиции и какое-то особенное тепло, которое согревает еще очень долго после того, как догорит последний уголек костра. Спасибо всем, кто разделил эту ночь с нами. Пишите в комментариях, как прошло ваша лига, ставьте лайки и до встречи в новых видео.